А прямо сейчас наши ведущие без страховки погружаются в бездну чужих проблем, в частности и для вас. На Первом городском, в частности, новый проект нового сезона. Будем говорить о том, что волнует именно вас. Сегодня наш гость – французский певец Рене Делагард, который приехал в Омск в рамках своего тура по России. О том, почему мы решили его позвать, узнаете из нашего разговора. Рене, здравствуйте. Спасибо большое, что нашли время и пришли к нам. Первый вопрос касается вашего выбора Омска в своем туре. Почему вы приезжаете к нам? Я знаю, что вы приезжаете не в первый раз в Сибирь. Расскажите об этом. Pourquoi vous êtes venu à Omsk? Je sais que c'est pas pour la première fois que vous venez dans notre ville. C'est très intéressant de savoir pourquoi. Pourquoi Omsk? Je suis venu la première fois à Omsk en 2015 pour un concert de bienfaisance. Я впервые приехал в Омск в 2015 году. Это был концерт благотворительности. Et de suite, j'ai aimé le public, je me suis fait des amis, j'ai aimé la ville aussi. Я очень полюбил вашу публику, я влюбился в ваш город. У меня появилось очень много друзей в Омске. Знаете, у нас в Омске есть некий стереотип, ну и это подтверждается фактами. Люди не очень любят Амичи, свой город, они уезжают из него, меняют его на столичные города, уезжают за рубеж. И действительно примеров такой любви, тем более любви иностранцам, очень мало. За что конкретно вы любите Омск? Il y a un stéréotype à Omsk. C'est vrai, c'est un peu triste, mais les habitants de Omsk n'aiment pas sa ville. Beaucoup de gens quittent la ville. Les habitants n'aiment pas sa ville. C'est triste. Mais vous dites que vous êtes amoureux de Omsk. Pourquoi? Le public? Déjà la ville, moi je la trouve très jolie, la ville, parce que au mois de juillet je suis venu, on a pris plein de photos dans la ville. J'ai trouvé que c'était une très jolie ville. Я считаю, что Омск очень красивый город. Я видел его и летом, и зимой. Улицы очень чистые. Город красивый. Расскажите, вот некоторые люди любят что-то в своей жизни, что похоже на что-то, что для них родное. Может быть, Омск чем-то схож с вашим родным городом? Откуда вы? Расскажите о своем городе. Peut-être cette ville est un peu similaire à la ville où vous vivez. Il y a quelque chose que vous vient... En fait, la petite différence entre Omsk et la ville où je vis, c'est que la ville où je vis l'hiver, j'ai quand même 15 degrés en plus, et quand je viens ici, j'ai moins 30 l'hiver. Самая большая разница между городом, в котором я живу, и Омском, это в температуре, особенно зимой. То есть у меня самая низкая температура – это градусов 16, а у вас низкая температура и до 30 градусов доходит. А из какого вы города? De quelle ville vous êtes venu? Quelle ville? Moi, j'habite sur la Côte d'Azur, entre Cannes et Marseille, et près de Saint-Tropez. Я живу на Лазурном берегу между Ниццей и Марселем, город Тулон. Вот вы первый раз были в 2015 году, прошло 3 года. Заметили ли вы, как изменился Омск за эти годы? Pour la première fois, vous êtes venu en 2015. Sont passées 3 années. Est-ce qu'il y a quelque chose qui a changé dans la ville, selon vous? Dans la ville? Oui. Non, dans la ville, j'ai rien trouvé de changé. Je reconnais un peu les endroits quand on passe en taxi. Non, je trouve que la ville n'a pas changé. Et puis, moi, c'est au niveau des gens que je vois que j'ai de plus en plus d'amis. Для меня ничего не изменилось. Город как был чистый, красивый, ухоженный. Я, правда, больше его вижу из такси, проезжая. Но по-прежнему я считаю, что город очень милый. И у меня по-прежнему очень много друзей. И с каждым приездом их появляется все больше и больше. Вот вы говорите о людях, о том, что амичи, сибиряки – это особенные люди, и много кто так говорит. Но вот чем отличается публика в вашей родной Франции от публики в Омске и в Сибири?
Vous avez dit que le public russe et surtout le public sibérien est très très particulier et divers de la public en France. Mais en quoi consiste cette différence? En fait, le public russe, je pense que le public russe est beaucoup plus cultivé au niveau de la musique. C'est-à-dire que les gens sortent beaucoup, vont au théâtre, vont dans les concerts. Tandis qu'en France, enfin dans ma région, les gens vont plutôt à la plage, en boîte de nuit. Il y a moins de... Я считаю, что русская публика намного более культурна и воспитана, чем французская публика. У вас очень много театров, люди ходят на концерты. Не могу сказать за всю Францию, но там, где я живу, люди предпочитают больше ходить на пляж, по ресторанам, нежели посещать культурные мероприятия. Ну, может быть, это обусловлено тем, что у нас нет пляжей, моря и такого обилия солнца, как у C'est вас. compréhensible, c'est peut-être parce que où vous vivez, il y a la plage, il y a la mer, il y a le divertissement, et à Omsk, il n'y a pas de mer. Oui, mais même ailleurs, en fait, en France, je trouve qu'il y a beaucoup moins de structures pour recevoir des artistes. C'est très difficile de louer des salles, c'est très difficile d'avoir des théâtres. Et la différence est là, quoi. Согласен, но я именно подчеркиваю, что во Франции нету таких структур, таких театров, где бы артисты могли выступать. Очень проблемно для артистов найти площадку для выступления. Давайте поговорим подробнее о вашей программе. Я знаю, что вы даете в пятницу очень необычный спектакль. Там играют два актера, каждый говорит на своем языке, на русском и на французском. Новосибирская актриса вместе с вами играет. Давайте вот об этом поговорим. Je sais que vous êtes ici avec le spectacle. Le spectacle est très très particulier parce que vous êtes sur la scène avec une actrice de Novosibirsk. Vous parlez deux langues différentes. Qu'est-ce que vous pouvez dire de ce spectacle? Как возникла эта идея? Comment est née cette idée? En fait, ce que je peux dire, c'est que le plus difficile ont été les répétitions à distance. Parce qu'on a répété par Skype. Avec les caméras, c'est très difficile d'avoir l'échange avec la partenaire. Да, были трудности у этого спектакля, потому что мы говорим на разных языках. И репетировать приходилось по скайпу. Если вы хотите, я расскажу про этот спектакль, потому что я придумала этот спектакль. Может, людям будет просто интересно, как на самом деле родился этот спектакль. Конечно, конечно, давайте. И еще очень интересно, как понимают зрители французскую речь. Дело в том, что Рене впервые приехал в Россию в 2014 году. И первый его спектакль в Москве был именно посвященный Джо Дассену. И потом песни Джо Дассена были постоянно в репертуаре во всех выступлениях Рене. И неожиданно родилась вот эта идея сделать уже не просто спектакль, где он просто поет, а сделать именно театральный спектакль. И не просто сделать театральный спектакль, а рассказать о Джо Дассене. Дело в том, что 4 ноября этого года, 2018, Джо Дассену исполнилось бы 80 лет. Это очень такая крупная дата. Во Франции она будет отмечаться. И именно к этой дате мы хотели сделать этот спектакль. Я предложила сделать этот спектакль Рене. Рене согласился. Ну и режиссер одного из театров Новосибирска, Светлана Ивашкова, написала пьесу. И вот в Новосибирске уже была отыграна премьера. Ну, что касается понимания языка, как вы эту проблему решаете? Титрами. То есть они есть? Титрами. Давайте еще поговорим о программе вашего тура. Я знаю, что вы посещаете школы. Куда вы ездили, с кем общались? Je sais que vous allez à l'école à rencontre avec les écoliers. Oui, hier. Raconte quelque chose. Ben, j'ai trouvé ça intéressant. J'ai trouvé qu'ils étaient très accueillants. Et puis, on a passé un bon moment ensemble, c'était convivial, il y avait des questions.
des petites chansons et j'ai trouvé qu'ils étaient sympas et j'ai eu un bon accueil. Мне очень понравилась встреча со школьниками 15-й гимназии французского отделения. Было очень интересно. Ребята очень любопытные, задавали вопросы. У нас получился очень хороший контакт. Это было познавательно для обоих сторон встреча. Ну, школу выбирали, потому что у нее направленность, да, такая Французская, да, иностранные языки? да. Еще вот мне известно, что вы уделяете в своих турах внимание проблеме бездомных животных. И в прошлые ваши визиты вы делали благотворительные мероприятия, посвященные этому. Вот меня это тоже очень волнует. Расскажите, почему это важно для вас? Je sais aussi que vous aimez les animaux. Et je sais qu'en été, en juillet, quand vous étiez à Omsk, au concert, il y a une action de bénéfice pour les animaux. Oui, c'est vrai. Enfin, moi, les animaux, j'aime à peu près tous les animaux. Et puis, si je peux aider avec un concert à aider un peu la bonne cause pour les animaux, je suis très content. Я очень люблю животных, всех животных люблю. И если с помощью моего концерта я могу чуть-чуть помочь приютам, они очень нуждаются в помощи. То есть деньги от билетов поступают в приюты? Какая-то часть идет в приюты. Я буду только рад, конечно. Расскажите, на ваш взгляд, насколько остро во Франции стоит проблема бездомных животных? И видите ли вы, что она решается? Est-ce qu'il y a aussi en France le problème des animaux abandonnés? Et est-ce qu'il y a ce problème, trouve quelques solutions en France? Je crois que le problème, il est dans le monde entier. Les gens prennent un animal, ils s'aperçoivent après qu'ils ne peuvent pas s'en occuper et sans cœur, ils les abandonnent. Souvent, les gens partent en vacances, ils abandonnent leurs chiens sur le bord de l'autoroute et puis ils partent. Et ça, c'est pas qu'en France, c'est pas qu'en Russie. Je pense que c'est dans le monde entier et c'est malheureux, quoi. Я считаю, что это проблема не только Франции, это проблема многих стран. К несчастью, люди берут животных как игрушки, забывая, что это живое существо. И когда, в частности, во Франции наступает пора отпусков, не знаю, куда пристроить это животное, просто-напросто оставляют на обочине дороги. Et puis, les gens ne sont pas assez punis quand ils maltraitent les animaux. Il y a des imbéciles qui mettent sur les réseaux sociaux des vidéos où ils maltraitent des animaux. Tout le monde regarde, tout le monde partage, et c'est vraiment assassin de faire ça, quoi. И еще очень такие неприятные факты, это что люди плохо обращаются с животными и выставляют это все еще и в интернете, показывают. И эти ненормальные люди вот смотрят, вообще, конечно, говорят. И, конечно же, сейчас во Франции идет кампания за то, чтобы усилить наказание тем, кто плохо обращается с животными. Ну а вы сами какой видите способ решения этой проблемы? Это только законодательство или это, может быть, просвещение, образовательные должны аспекты подключаться к решению этой проблемы? Et vous-même, comment, selon vous, on peut trouver la solution à ce problème? C'est seulement la punition ou c'est l'éducation des gens? L'éducation des gens, elle ne se refait pas. En fait, il faut vraiment bien punir les gens, parce que les gens ne comprennent que ça. Quand, bon, je parle de la France. En France, dès qu'il y a des amendes où il faut payer, les gens font beaucoup plus attention après. Il faut sévir, il faut vraiment punir ces gens-là. Et puis voilà, la solution, elle est là. Я считаю, что воспитание, конечно, нужно, но, скорее всего, все-таки нужно повысить наказание. Потому что когда человек знает, что он за это будет нести либо экономическое какое-то наказание, либо даже заключение на сколько-то суток, они будут гораздо внимательнее. Ну, с его точки зрения так. Ну, давайте в завершении нашего разговора поговорим о ваших будущих турах. Когда нам ждать вас в Омске и с чем нам вас ждать? Pour conclusion, est-ce qu'il y a déjà quelques projets pour le futur, les autres tournées en Russie, et quand nous pouvons vous voir encore à Omsk? Moi, je reviens à Omsk tous les mois, je reviens à Novosibirsk tous les mois. J'ai toujours plaisir à venir ici parce que
Je trouve qu'il y a un public chaleureux, les gens sont très accueillants. Les Russes ont le sens de la solidarité et de l'accueil. Et moi, je trouve qu'ici, je me sens comme chez moi. Я бы возвращался в Сибирь хоть каждый месяц, потому что я себя чувствую здесь очень комфортно, мне очень приятно общаться с публикой, публика ко мне относится очень тепло. А я со своей стороны скажу, что мы планируем сделать еще один театральный тур в феврале. Расскажите, но кроме Сибири, какие еще города вы посещаете? Есть ли время попутешествовать у вас в вашем плотном графике по России? Outre la Sibérie, dans quelle ville êtes-vous encore en plus en Russie? Eh bien, Moscou. Est-ce qu'on a fait avant? Москва, само собой. В Москве несколько раз. Мы были в Сочи, и мы были даже в Якутске. Рене, спасибо большое вам за интересный разговор. Merci. И последний мой вопрос. Спасибо. Encore une question. Дайте совет амичам. Как им научиться любить город, родной город, как его любите вы, житель другой страны и житель другого города французского? Est-ce que vous pouvez donner un conseil à les habitants de Omsk? Comment on peut aimer cette ville pour non abandonner, pour non fuir de cette ville? Un conseil. Ben, moi, je n'ai pas de conseils à donner, mais en fait, c'est vrai que je trouve que cette ville est très belle. Les gens sont en sécurité. J'ai vu qu'on peut se balader le soir tranquillement. Ça, c'est beaucoup, c'est important. Et puis, il faut vraiment que les gens restent près de leur famille. Enfin, moi, je suis très famille. Il faut que les gens restent près de leur famille, près de leur ville, et qu'ils n'abandonnent pas tout pour peut-être pour être plus malheureux après, quoi. Мне очень трудно дать совет. Я просто повторюсь еще раз. Омск очень красивый, комфортный город. Вечерам и ночью можно ходить совершенно спокойно, не боясь. Наверное, нужно просто как-то любить свою семью и оставаться рядом с семьей. Я, например, очень люблю свою семью. Для меня это очень важно. Может быть, как-то вот ближе к семье оставаться. Спасибо большое вам за интересный разговор. И мы Merci. обязательно ждем вас к нам в гости во время вашего следующего тура. Спасибо. На сегодня это все. У нас в гостях был французский певец и артист Рене Делагард, который, в отличие от многих амичей, очень любит Омск. А в частности, продолжится уже совсем скоро. С вами работала Мария Козлова. До встречи на Первом городском.